Вот такой пример должен тем быть, вот такой бой должен быть. Не надо ходить, не надо себя жалеть. Вышли, воины, воюют. Ну, сбор, у нас сбор после Коломы. В Коломы у нас был объемный сбор, большой здесь. Один состав у нас улетел в Казахстан с Дим Димычем Сосновским. И часть осталась здесь. Как бы мы разделились на две команды. Едет в Болгарию на турнир Это один из самых старых турниров в Европе и в мире проводится еще там за памятных времен. Это действительно очень сильный турнир. Вот уже на своих годах я вот эти раз еду, там и россияне первый состав выставляют, кубинцы первый состав всегда привозят. Турнир очень сильный. То есть, как бы, вот здесь непосредственно идет поток к этому будет. Ну, а вообще задачи какие-то ставятся перед сборным турниром или все-таки больше обкатка идет ну, уже ближе к э, крупным соревнованиям, таких чемпионат Европы, мира? Конечно, да? абсолютно правильно. Да. Ставить какие-то серьезные задачи на турнир, ну, я это вообще как бы не совсем правильно. На турнире мы должны сейчас посмотреть э, то, что вот мы у нас как бы эта команда молодая ребят надо обкатывать. То есть у нас очень мало осталось боксеров, которые уже там в сборной были 2, 3, 4 года. Там буквально по пальцам можно их пересчитать. Поэтому здесь как бы основная задача сейчас посмотреть ребят в бою, что они собой представляют, на чем дальше работать. И непосредственно готовиться к чемпионату его. Вы сказали, что вы молодых боксеров. А насколько им вот молодым да, ребятам тяжело адаптироваться уже в сборную? Ну, такими ребятами, допустим, они это за рук, да, то есть они уже более Насколько ну, я проходит сейчас? ну, я скажу, что в принципе как бы безболезненно. То есть ребята влились, работают вообще вот, с сумасшедшей самоотдачей. Ну, есть хороший пример нашей олимпийцы, которые подняли высокую планку. Ребята понимают теперь, что выходя на ринге там, Европы, мира, международных тренировок, на нас смотрят прежде всего через призму таких именно поселения. Поэтому все ребята заряжены, трудятся. То есть, как бы сказать, что тут торопки там были, что я такого не видел. Если даже видели спарринг, вот Шкарлова Максима Максим, Черниченко, Максим, вот да, матч 94-го да. года, он устроил просто войну. Никаких бы. ни, ни авторитетов, ничего. Возраст а, не показатель. Абсолютно. абсолютно. То есть ребята все такие мотивированные все хотят как бы, место под солнцем. Поэтому я считаю, что... Ну, вот, вы сказали такую фразу, что в принципе, у нас сейчас подняли планку альбийца на высокий уровень. И мне кажется, вот в ближайшие там, год, там, два, очень сложно будет в принципе, планку удержать. Потому что ну, сделать такой фурор, начиная с чемпионата мира 2009 года, заканчивая 12-ми играми, будет довольно-таки сложно. Как считаете, насколько будет рассуждать процесс ребят переломать, чтобы действительно и вырастить новых таких же звезд и Ну, это такие, скажем так, это было и после 2008 года на Олимпийских играх, когда у нас, извиняюсь, 2000, 2004 года. Да, да. В Афинах у нас не было медалей, как бы потом новая команда уже абсолютно начинала готовиться. В 2008 уже году там три медали было, сейчас вот фурор. То есть, ну, как бы. Я считаю, есть, что есть, это все время... закономерно. Все закономерно. У нас хорошая школа, хорошие тренеры, ребята всегда на Украине были хорошие боксеры. То есть, чем, чем Бог нам всегда помогал и всегда у нас хорошие ребята были. Поэтому я думаю, это просто дело времени. Это дело времени. Я понял. Ну, давайте еще непосредственно по турниру. Вот одна часть ребят поехала на Казахстан, одна часть едет в Болгарию. Как отбирался состав? Ну, откровенно говоря, вот если честно сказать на Казахстане, там более ребята там Петров, там, более, так, же Хитров, там более, Ищенко, ну там действительно там более... Почему вот разбавил, Ну, здесь как бы сейчас сложно объяснить, почему? Потому что в Казахстане, в том же же поехали ребята э, не такие, скажем, как и призеры Украины, не только чемпионы. Которые... Многие у нас ребята чемпионы страны задействованы в ВСБ. То есть мы как бы сейчас стараемся накатывать на три минимум... фронта. На три фронта, да, абсолютно правильно. Поэтому э, стараемся накатывать сейчас как минимум два состава, как минимум два состава, которые вы тоже вы же прекрасно понимаете. Э, у нас несколько чемпионов задействованы в ВСБ которые еще вчера боксировали в Донецке, сегодня же воюют из Атаман. То поэтому как бы. Поэтому такие вот составы. А составы отбирались по принципу, да, будем посмотреть, кто, Некоторые из них будут боксировать на чемпионате мира. Ну, в любом случае, каждому из нужно дать шанс, правильно? Абсолютно правильно. Абсолютно Один а правильно. невозможно возить на мира, чтобы они стали боксировать. Ну, это как бы и нелогично. И неправильно. и неправильно. Почему? Потому что в э, каждом месте должна быть конкуренция. Если мы будем одного возить, то второй, получается, у него не будет интереса. Мотивации, нет, мотивации не будет. Абсолютно правильно. То есть, когда это будут э, два спортсмена, хорошо, это три-четыре, э, будет конкуренция, соответственно, будет уже и уровень. Mm -hmm. Уже собой такой вопрос, смотрите. Вы же сейчас главный, ну, да, главный тренер, правильно я понимаю? Нет, я не главный тренер, я ну, на вот, этом пока, как Сосновского нет, у нас сбор сборе вы главный. Да, да. А возвращается в Сосновский, получается, вы просто занимаете позицию тренера, да? Абсолютно правильно. А команды будет еще разделяться в следующие какие-то турниры? Или это один раз? Нет, нет будет в этом году? нет, Это мы сейчас разделяемся. Нет, ну, у нас все время так. У нас каждый год такая же примерно ситуация. Как я возил кто-то возил там, Сосновский, Сосновский другое место возил. То есть у нас как бы, а сейчас у нас получается турнир МАН, сбор в Ануши 10 числа, потом турнир Мангера, и вот после турнира Мангера же там часть останется будет в Европе. В с января сборная со сборов не вылазит не вообще, вылазит. Все, все время, да? Все время. А как ребятам вот, не тяжело, то есть побывать и в семье хочется там образно, есть друзьями там встретиться, увидеться. А так получается, что в январе вы закончили, и буквально 7 дней или сколько? 6, дней. и вы приехали сразу на кончезавтра. А некоторые из Казахстана сразу, практически в Казахстан улетели на землю. Ну а ребята там морально или они уже привыкли? Я же говорю, сейчас ну, очень хороший здоровый коллектив здесь. Они общаются, я смотрю, то есть они с дружились. Именно сильно единая такая команда, очень хорошая. Поэтому я думаю, что именно ну, я даже в полнострелии смотрю ребята Они друг друга поддерживают, помогают. Даже вот эти, что у нас там ребята постарше, там, которые уже города дома, там Шкару, Баищенко, Казару, Денис, они вот как бы помогают. Им. Хочу что у нас и, наверное, нет и такого. Тренера, и тренерам работает, Абсолютно правильно, абсолютно правильно. спокойненько, легко. Ну, если могли бы рассказать вот еще непосредственно про тонкости. Вот первый сбор, я знаю, это был ФПшный сбор, там работали больше на физику, правильно? Это после, да, это да, да. было там, по большому счету перерыв небольшой, это же новогодние праздники, и все было, и да, все в ныря вы сразу заехали. Расскажите, пожалуйста, да. вот, про два сбора. Вот и сейчас. Первый сбор Коломы, разница, это в да, сейчас? Ну, в Коломы, дело в том, что Коломы в основном там был объемный сбор. Там было сделан акцент на УФП и специальную подготовку. Здесь уже непосредственно идет подготовка к турниру. Здесь уже более, скажем так, основная работа пары. То, есть, то где конкретно боксерская работа. Если Коломы, мы бегали кроссы, занимались на жирном зале. Также в парах стояли. То есть здесь чисто специализировано у нас... Вот... Ребятам наверняка больше нравится работать в ринге, работать с железом. И там, и ребят... ну, так сказать, да, так сказать. Да, то есть, если оно там той же Коломы сочеталось с тем, что ребята в Буковель возили в горы, там на выжих пытались. Да. Свои плюсы, а здесь свои. Это понимаю. Понимаю. А вы знаете, что такой вопрос, вот, не знаю, для меня довольно-таки спорный. А, получается так, что Аиба хочет вести то, что с, в, в Олимпийском боксе снимать шлем. А, ну, двоякое мнение, то есть для ребят, в принципе, это сечки и все остальное, но с другой стороны это повышает зрелищность бокса, да, вроде бы зрительность приятнее вашего. вот ну, какое да. такое в Ну, мою, я, например, боксировал без шлема, то есть как бы, когда мы отодели первый раз шлем, для меня это что-то было, оно мне мешало, я ничего не видел, как бы, э, ну, мне кажется, вообще зрелищный бокс, конечно, без шлема. И, и уйдет, а здоровье, уйдёт, Я, я думал здоровье абсолютно меня... не пускай. Единственное, что минус здесь это сечки. То есть лента, по большому счету, уже не спасает ознака Спасает ну, да. другое перчатки, эти, которые есть тупинатор, которые не дают кулакса. А маски это больше предназначены и таких повреждений мелких. Ну я скажу, поменяется просто бокс. Прессонат во много как бы в небытие, вот вот глухие защиты, которые очень сложно три раунда вязать руки в головы, когда будет поливать это То есть вот появится съечка и все это. То есть бокс вернется уже более к такому, как ближе к профессиональному боксу пойдет. Однозначно. То есть уже больше будет внимания защите уделять. Именно не в глухой защите, где можно перестоять, спрятаться. Когда маска есть, можно поднять ручки и стоять. И когда уже маски нет, ручки его... начнут твои же перчатки тебя ну, да. вот такие будут лица такие выходить и Поэтому чуть-чуть, мне кажется, поменяется бокс более в сторону такой ну да В да. да. смотрите такой вопрос. получается ну вот у ребят периодически меняется тренер да? который ведет сбор там вначале Сосновский, потом вы это как-то влияет на программу а, нет дело в том что у нас ничего не, не, меняется абсолютно у нас есть рабочие тренера в сборной, которые работают со сборной. И у нас, в принципе, эти тренера, вот мы работаем уже четыре года. Вот, начиная с 2008 года, у нас, в принципе, тренерский состав по большому счету не меняется. Сейчас единственное, что вот, ну, те тренера, которые были с олимпийцами. То есть, но тренировки проводят, в принципе, практически как бы одни и те же люди. Поэтому ребята же привыкли. Они... А вам смена постоянная, ребята. Ну, то есть, кто вы, допустим, э, подготовили Ищенко, скажем, Шелестяка и так далее, они уехали, теперь у вас немножко другой акцент. Потом снова что-то ну, Ну, тут ситуация другая. Оно все время будет меняться. Все. не будет этих, мы будем уже работать с другими ребятами, будем других ребят, и, Как бы, оно даже интересно. Оно даже интересно. Мне было в свое время интересно работать, проводить тренировки с такими боксерами, как Масик, Маченко. Просто э, даже для самого тренера ну, тренировать ребят, которые там чемпионы мира, олимпийские чемпионы, это как бы большое, ну, как это правильно сказать, доверие и просто интересно самому тренеру. Ты что же вместе с ними растешь, когда проводишь какие-то тренировки? Потому что лишний раз думаешь, что сказать, что не сказать. Поэтому сейчас другие ребята появились. Интересно просто уже с ними что-то. А вот вам, допустим, воспитываете, да, какого-то боксера, он в какой-то момент берет и говорит, я хочу уйти там либо в СБ, либо в профессионал, ну, грубо говоря, он находится под вашей опеки, перейдет, например, в АПБ, не перейдет в ВСБ, там уже другие тренера. Вам как-то это ну, не обидно, что вы вложили человека человека 4 года, к примеру, он вам и перешел в другую программу в другому тренеру. И... Ну, вот... Сложно сказать. Ну, я думаю, наверное, обидно, конечно, еще наверное, неприятно, однозначно. Но здесь как бы ситуация другая. Я думаю, что здесь как бы уже все овалится Я не думаю, что просто так боксер хорошего уровня, если он вырос тренером, попал в сборную и сборный шок, потом просто берет и бросает. Ну такого, я думаю, ну, по крайней мере, я как бы особо не замечал. Нет, даже ну, например, ребята сейчас ушли в СБ, да, многие? Нет, ну, они ушли, они, они же, ушли не сами, они ушли с разрешения тренировок, то есть как бы здесь такого нету, что он захотел и пошел в войну. То есть тут есть личный тренер, который тоже принимает решение вместе с боксером. Если они посчитали, нужно боксировать в СБ, пожалуйста, не боксируйте в СБ.